Bereketli dostlarımız естілмейді, достар. Большое спасибо за эту прекрасную песню. Итак, сейчас произойдет торжественное зажигание костра. Я прошу вот эту часть пройти в...
Добрый вечер, уважаемые друзья. Я рад сегодня вас всех здесь приветствовать. В таком формате на улице празднуем первый раз и надеемся, что не последний раз. Это зажжение костра у нас является одной из традиций празднования Наурыз Мейрама. Сейчас я хочу, чтобы вы почитали еще одну инициативу. Сейчас я хочу, чтобы все, кто желает, произнес свои пожелания, и все мы вместе зажгем костер дружбы. Допустим, я в этом году хочу купить крутую машину, условно. Так, давайте я подойду, кто хочет свои желания. Он хочет, чтобы все не болели. Какое замечательное желание. Давайте я в эту сторону приду. Кто из вас хочет желание сказать? Никто не хочет? Спасибо. Еще кто хочет? Она хочет куклу. Родители, пожалуйста, купите ей куклу. Исполните ей желание. Так, кто еще хочет сказать желание? Не было войны. Утром открою окно, да и сердце открою, снова гитара зовет меня. Вместе с гитарой мы поймем жару, переменим снег. Вместе с гитарой мы разделим горе и счастье, что от любви утаю, от гитары не спою. Станет гитара моя, моей счастливой. Пошире, пошире, стань, пожалуйста. Сердце открою, снова гитара зовет, снова зовет меня.
Что ж, наши шары взлетают. Бәрекелді достар. Загадывайте желание. 분위기 살려 한번 사람 살려 Let's give it up, live it up, baby 나를 나 밟아야 세상이 나를 몰아가지 Абайка. 맛이 안 가지 나 원래 말은 놈이니까 얼굴도 꺾지마 지갑도 두껍지 나내 신발은 광이 나지 내 여자는 쌈박하지 내 어깨 뽕 들어가지 내 바지는 나팔 바지 판단을 하지마 그냥 느낀다니까 다르다고 틀리다고 하지 말라 말씀이야 임마 하지마 듣는 임마 기분 나빠 임마 내 신발은 광이 나지 내 여자는 쌈박하지 내 어깨 뽕 들어가지 내 바지는 나팔 바지